Это, это такой болтологический влог. Эм, сейчас у нас ночь, да. Ой, сейчас у нас ночь. Эм, уже начало первого все спят. Я могу говорить громко. Да, потому что все находятся далеко от меня. Спит и мой брат, который ложится. Ну, не так реально, да. да. Спят все, кроме меня и бабушки. Бабушка там что-то в кухне делает, а я тут видео снимаю. Также я бы хотела вам показать мои четыре новых лака, которые по взгляду выглядят. Да, а на самом деле м -м, на пальчиках, да. М -м, первый я вам покажу тот, который у меня на ногтях. И первый это вот такой вот ноготок Steel Color, да. Да. Вот. Вот она у меня на ногтях. Смотрится довольно классно, так как у меня немножко... Ну, у меня не такие маленькие па ну, пальчики, это. но ног, ногти большие. Да, это у нас 26-го оттеночка. Выглядит... Да, а на самом деле... А. да, извините меня за это. Сегодня у меня плохое настроение. Дальше это вот такой вот, который на ногтях смотрится супер, а на самом деле выглядит плохо. Это тоже на... На... ноготок Steel Color. Э 52-го оттеночка, тоже очень классный, мне тоже очень нравится. Дальше это вот такой вот ноготок Steel Color. Э 35-го оттеночка, тоже очень классный на ногтях. И самый-самый мой любимый, это ЛКФ, что ли, такой вот, ЛКФ Экспресс. Uh, да, тут вот написано 13, вроде бы это 13-го оттеночка, а тут еще написано 24, вот, кому будет видно, тому видно. 24, вот. Вот. Um, да. купила я их не сама, я дала подруги деньги и она мне их купила. Uh, еще я бы хотела, чтобы вы ждали видео о моих лаках, так как у меня уже куча лаков, могу вам сейчас показать даже. вот, вот это вот стойка, но ну, там еще ватки стоят, все такое, uh, так что могу снимать видео о моих лаках, да. Uh, также это моя кровать. Да, там мой мячик, на котором я занимаюсь, прыгаю. Все такое такое. Там у меня телек. На телеке медведь. Вот классный медведь. Да. Подарили на день рождения. А тема отошли. Также на меня вот такая вот теплая кофточка, потому что достаточно холодно. У меня там еще снизу куча кофточек. Там майки, кофты, футболки. Да, кошмар. Сверху еще у меня была кофта. А что она была вообще кошмар. И сегодня у нас 1 октября. Поздравляю вам вас. Ни с чем. Просто с новым месяцем. Да. И скоро День учителя. И Если кто-то из учителей смотрит это видео, то я поздравляю вас еще с наступающим, да, но вряд ли кто-то из учителей это смотрят, да. также на я снимаю на мамином телефоне, потому что на моем уже что-то плохо. также у меня чай Липтон Айстин, который стоил 6,90, такой большой, а у нас еще в магазине продаются маленькие. Вот такие соки, извините, я просто... Ой. Блин, я его не... А. Вот такой вот сок. Да. На улице достаточно холодно, чтобы одевать вот такую футболку. Сейчас подождите, пожалуйста. Да, кстати, я уже, наверное, я уже скоро, наверное, буду ложиться, потому что уже поздно, как вы поняли, уже эм, час ночи почти. Я знаю, что вы почти не читаете, но уже скоро пора ложиться, так что я, наверное, уже буду готовиться к Ну, что это меня так колотит? Я такая... Не знаю, даже это плохо или хорошо, плохое ли это настроение или хорошее. Также эм, я вам уже говорила, да, про лаки. Да. Также я хочу, чтобы количество моих подписчиков, их, наверное, вообще нет, я не смотрела, извините. Количество моих подписчиков, количество пальцев вверх, количество комментариев убольшилось. Потому что я же не зря стараюсь. Я пытаюсь выложить видео ровно. Эм, забыла еще. Последняя просьба. Пожалуйста, помогите мне. Я вот э, вроде бы когда снимаю, смотрю видео на телефоне, идет ровно. А вот когда выкладываю, либо вот так вот, либо вообще, ну так, вверх ногами. Да. Я не знаю, что с этим. Но, э, пожалуйста, ну, напишите в комментариях, вам не жалко, Наверное, сейчас уже буду ложиться. Не знаю даже. Также я потеряла свой бальзам для губ, который у меня единственный, потому что я все остальное уже закончила. И даже не знаю, что мне делать. У меня губы вообще кошмар. Но заложу тоже. Хотя бы для мне для нас нужно, да. А, кстати, мой ежедневник забыла вам показать. Хотя нет, не надо. Смотреть там секретки. Это у меня здесь брата бляпок. Ручка. Да. Что же сейчас мы будем делать? Наверное, уже прощаться. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал, оставляйте свои минулые комментарии, какие-то запросики, чтобы снимать видео мои. Я всех целую. Всем пока. Пока-пока.